Бескарность бывает. Бескарность бывает. Бескарнисть бывает. Бескарнисть бывает. Бескарнисть бывает. Мы не боимся. Мы не боимся. Сегодня мы, кроме того, проводим пикет, потому что избили нашего коллегу, которого я лично очень уважаю. Во-первых, по публикация. Невероятно смелый. Человек. Это для нас, это не для Татьяны, потому что маленький пикет в Донецке, ситуация с Татьяной, я не знаю, как может повлиять. Но для нас, для нашей совести очень важен такой пикет. Я еще возмущена тем, что 45 человек первого числа да, на банковой пострадали, где хоть один наказ, хоть один уволенный. Как такое может быть? А он, так, я все-таки надеюсь, что правоохранительные прошу органы все-таки все в этом по этому поводу, а, сюда. деле должны доказать, защитить свою честь, будет. честь, если она у них, конечно, есть. Но и на я думаю, что там есть вы. порядочные работники, я я они должны найти этих преступников, и иначе видно это будет видно позорным пятном, очередным на репутации факт убытят, милиции. Дело в том, что в Украине достаточно мало расследований. Сьогодні вдавлення на і найдіновні, були наказані. Ми звертаємося до колег, які працюють в прес-службах відповідних міністерств у відповідь на звірячі побиття нашої колеги Тетяни Черновол. Закликаємо всіх українських журналістів присвятити сьогоднішні випуски новин і політичних програм, завтрашні номери видань лише одній темі. переследованию и репрессиям против активистов Евромайдана. Я считаю, что системное запугивание репрессий людей, власть объявила на нас охоту, развязала насилие, мы выступаем против